Всем привет! Меня зовут Ольга, вы на канале Наши растения. И сегодня мы поговорим о тех комнатных цветах, которые растут достаточно быстро. Знать это необходимо не только для того, чтобы подобрать им сразу нужное место, но и для того, чтобы следить за их состоянием. Если наше растение от природы развивается очень быстро, а у нас оно не растет или растет плохо, это означает, что мы делаем что-то не так и необходимо менять уход. Из новостей. Я наконец-то приобрела себе новую кольцевую лампу. Это позволит значительно увеличить качество ближней съемки. Вот сейчас растение не подсвечено, а теперь подсвечено. Кот тоже доволен моей покупкой. Ну, давайте начнем. Колотея руфибарба. Это, наверное, одна из самых неприхотливых колотей, которые встречались мне. Покупала я ее еще совсем маленькой, и как только мне удалось побороть на ней клеща, у нее сразу начался активный рост. Прошлой весной я пересадила ее в горшочек побольше, и сейчас пространство горшка уже полностью заполнено новыми розеточками. Сам лист стал значительно крупнее, за счет чего растение стало большим. Поэтому колотею можно отнести к быстро растущим растениям за счет того, что у нее и новые розеточки появляются, очень быстро она активно размножается, и сам лист прибавляет размеров достаточно быстро. Хлорофитум будет расти быстро, листья будут красивые, здоровые и яркие, только в том случае, если он получит достаточно света. Если свет будет слабый, хлорофитум будет расти очень медленно, листики будут постепенно желтеть, на них могут появляться коричневые пятна, они будут тонкие и ломкие. Но что интересно, что даже в таких условиях хлорофитум способен цвести. Совсем не обязательно обеспечивать ему искусственное освещение, достаточно переставить на подоконник, и уже через 2 недели вы заметите изменения. Следующее растение – это Scindapsus pictus. В магазине его часто продают вот в такой компактной форме. Но это лиана, и очень скоро ему понадобится место, откуда свисать, либо опора, по которой карабкаться наверх. Что мне нравится в этом растении, так это то, что оно терпимо к вредителям. Через пару недель после покупки я, как и на колотее, обнаружила на нем клеща, но все закончилось потерей 2 листьев, хватило одной обработки. Все остальные листики остались в хорошем состоянии, и растение продолжило свой рост. Циндапсусу не нужен подоконник, он отлично растет в глубине комнаты при неярком освещении. Следующее растение – это нефролепис. Так же, как и хлорофитуму, нефролепису требуется хорошее яркое освещение, без которого его листики будут желтеть, засыхать. Если вы дадите этому растению хорошее освещение, то новые ваи будут выходить практически без остановки. Этот нефролепис я как купила, так и не пересаживала. Как был в этом горшочке, так и есть. Он немножечко у меня болел. Он долго адаптировался к моим условиям, стал практически лысеньким. Но в итоге я переместила его на северное окошечко, и там ему вполне нравится. Вот здесь еще видны старые ваи, которые подсыхали от недостатка освещения. А вот здесь новенькие, хорошенькие, зеленые, еще до конца не развернулись. Можно оставить его в таком горшочке, тогда он будет более компактным. Если я его пересажу, более просторный горшочек, то и ваи будут более длинные. Ну и само растение будет занимать много места. Меня вполне устраивает такой размер, поэтому я расширять, увеличивать горшочек пока не собираюсь. В общем, растет быстро, новые ваи появляются часто. Плюс, если так получилось, что какие-то ваи засохли, то он достаточно быстро восстанавливается. Следующее растение – это спатифилум. Наш любимый спатифилум. Сейчас, наверное, многие со мной поспорят, но тем не менее. Наверное, люди сейчас разделятся на 2 категории. Те, у кого это растение легко, прекрасно и быстро растет, и те, у которых оно не растет вообще, доводит людей до отчаяния, и они с ним просто расстаются. Тем не менее, если это растение здоровое, то растет оно достаточно быстро. Спатифилум, как и колотея, дает боковых деток, за счет этого образуется большой пышный кустик, плюс новые листья у него также появляются практически без остановки. Цвести он тоже начинает быстро. По своему опыту могу сказать, что молодое растение способно зацвести уже через полгода. Следующее растение – это хоя. Купила ее в прошлом году, и для меня это было новое растение. Купила я вместе с мучнистым червецом, с которым тоже пришлось побороться. С одной стороны, это такой вредитель, которого легко видно, он на листиках, убрать можно. Но с другой стороны, его сложно увидеть и найти, когда он забирается куда-то между листьями, между стебельками. Поэтому она долго у меня находилась в таком состоянии покоя. Но потом в один прекрасный момент на ней появилась вот такая, вот такая
лиана. Не могу конкретно сказать, за какое время она выросла до такого размера, но произошло это достаточно быстро. В этом году, с другой стороны, вот выходит другая. Поэтому, покупая это растение, будьте готовы к тому, что ее придется вскоре куда-то наматывать, прицеплять, фиксировать. Маленьким компактным кустиком она расти точно не собирается. Монстера альба, уже не раз рассказывала про нее, растет довольно быстро за счет того, что каждый месяц у нее появляется новый листик, но значительная прибавка длины у нее образуется за счет того, что у нее довольно-таки большие междоузлия. Это не вытягивание из-за недостатка света или питательных веществ. Это особенность растения. Такой у нее стебель, как виноградная лоза. Поэтому, приобретая этот сорт монстеры, имейте в виду, что растет она очень быстро. Что мне еще хочется сказать по поводу этой монстеры. Мне не очень понравилось, как она выглядит после того, как я начала ее разворачивать то одним бочком к источнику света, то другим. В итоге листья, пытаясь развернуться к свету, выгибаются, и, на мой взгляд, смотрится это не очень красиво. Я планирую начеренковать эту монстеру, и когда буду формировать новое растение, я сделаю следующим образом. Я горшочек вот так прижму к стеночке, и двигать его, разворачивать никуда не буду. В этом случае все листики будут смотреть в одну сторону, никаких загибов в них не будет, и сама листва за счет этого будет смотреться гораздо пышнее. Фикус эластика растет очень быстро, пока у него один ствол. Укоренившийся отросток с 3-4 листами за год способен вырасти еще на 25-30 см. Такая прибавка в росте может произойти только у фикуса эластика, который растет в один ствол. Если сделать обрезку с целью ветвления, то каждая из боковых веточек будет расти уже гораздо медленнее. Вместе с надземной частью у фикуса также хорошо развивается и корневая система. Поэтому молодое растение нужно будет пересадить в новый, более объемный горшок уже на следующий год. А сейчас хочу показать растения, которые я привезла из Таиланда, с какой скоростью растут они. Прошло 1,5 месяца. Эпипремнум уже отсушил один листик. Здесь какие-то пошли коричневые пятнышки на старых листиках. Но тем не менее растение прижилось, адаптировалось и уже выпустило новый листик. Филодендрон прижился, потерял несколько нижних листиков, но тем не менее новые листики тоже растут. Но пока так, со средней скоростью, то есть адаптируется, приживается, привыкает к новым условиям. Но из всех этих растений я хотела показать именно вот эту алоказию. То есть за 1,5 месяца растение полностью адаптировалось. Она вот тут отсушила один листик, второй тоже, я думаю, скоро отпадет. Но при этом за 1,5 месяца она уже выдала 2 новых листа. Вот это первый, и вот этот второй вышел совсем недавно. Я считаю, что для растения, которое приехало из Таиланда в Россию, за 1,5 месяца отрастить 2 новых листика, это просто отличная скорость роста. Кстати, вот так корни начинают прорастать вниз, тогда, когда мы в поддонах оставляем воду. В данном случае у меня растения были вот в таком контейнере. Внизу лежал керамзит, была налита вода, чтобы хоть какая-то влажность вокруг них была. И, соответственно, растения тянулись корешками к водичке, и вот они вот так проросли. То же самое может произойти с любым растением, если использовать горшки с двойным дном, либо оставлять воду в поддоне. Тогда возможна вот такая ситуация, когда корни прорастают вниз сквозь отверстие, но при этом грунт в самом горшке останется частично не освоен. Ну и последнее растение, которое я хочу вам сегодня показать, это филодендрон Билли Тай. Вырос он буквально с 2 листов вот до такого размера за полгода. И это как раз тот случай, когда растение выросло большое, но результат не нравится. Потому что для филодендрона Билли Тай вот такое расстояние междоузлий слишком большое. То есть если посмотреть в самом начале, междоузлия были маленькие, а потом растение начало вытягиваться. И с каждым листом это междоузлие становилось все больше, все длиннее. О чем это говорит? Что этот сорт филодендрона недостаточно просто посадить в горшок, привязать к палке, дать ему свет, опрыскивать его, и все будет хорошо. Нет, ему нужно менять уход. Для сравнения, рядом с ним растет филодендрон Санта Леопольдина, и этот филодендрон своими условиями вполне доволен. По крайней мере, он так не вытягивает междоузлия, листики достаточно плотно новые идут.
даже гораздо плотнее, чем это было в начале. Поэтому вот два разных сорта филодендрона на одни и те же условия могут реагировать по-разному. Здесь у меня еще несколько сортов филодендронов, о которых мы обязательно поговорим в следующих видео. А на сегодня у меня все. Спасибо за просмотр и до новых встреч!